Всем добрый день, я уже сына отвела в школу. Иду точить, не догадаетесь, что и куда, ножи. Иду вот до соседа сюда, где показываю, у нас машины, типа СТО ремонтируют машины. Сказал, точно ножи потом теперь. У нас что-то потеплело. А мы так тепло оделись, сына уже отвела в школу, сейчас попозже пойду за ним. Последние деньги, а потом каникулы. Идем к нему. Обычно много машин. Сейчас что-то нет машин. На разбор как-то брал, сейчас нету. Печка тут.